Всем привет, ребята. Купил вот такие мегарайды. Вот, в принципе, очень-очень доволен. Но именно вот этот левый кроссовок со дня покупки пищал, скрипел, как хотите, так и называйте. В общем, я промывал, смотрел в инете, также в ютубе. Ну, ничего отдельного, в общем. И в итоге логически пришел к тому, что, в принципе, можно их смазать. Сейчас это не реклама, это всего лишь просто подсказка для людей, которым не нравится, как их тапки скрипят. Это силиконовая смазка, спрей. Я пропшикал полностью всю подошву, где соприкасается пластмасса вот эта и резина. И все, и скрип ушел, и больше не скрипит, и скрипеть не будет. Пользуйтесь.